Апатию настигла буря с дождем. Ждали целое утро, и вот он пришел ливень. Приехали мы в Риеку. Суббота. Суббота, машин немного. Большой Темно. город. Солнышка нету, это хорошо. Дождь хоть кончился. Турики и местные не едут на Вон море. какие районы тут. Огромный город. И поэтому машин довольно-таки мало. Такой ливень был, уже все подсохло. Сколько градусов? 21,5. Ну вот все. Наша погода. Очень даже неплохо чувствую, привыкаем уже к родине. Еще рано пока привыкать. Не надо, Саша, не привыкай пока. Рано Вот еще. Kaufland. Это что, продуктовый был вроде? Ну, какой-то универмаг, ДСДМ, это немецкая парфюмерия, там разная, да, сеть магазинов. Ну, в Дрездене, помнишь, ходили? Здесь, наверное, несколько. Kaufland продукты. Слева город. Большие дома, районы. Блогеры из Латвии. Да. Продолжают свое путешествие. Через 300 Где-то Lidl. метров поверните налево. Поставили мы точку. Центр самый. Наверное, тоже Не, у меня же не не центр. центр. М-м. Наверное, Типа к морю там должны как-то наверное, съехать. будет тоже тяжело машину поставить. Надо будет куда-то подниматься или в район какой-то ставить. Мне кажется, тут полегче. Вон, видишь, да что там стоит. Новостройки. Старостройки. Да, здесь старый город такой. Можно представить, какие были Сейчас поверните налево. рыбацкая деревушка. Ну какой, смотри, куда он еще идет. Продолжайте движение говорю, по дороге полноценный такой. еще 4 километра. Туда ты. Ладина тоже. Большой. Это их местный. А вот Мюллер, Владина, это их местный. Вот Центр H&M, какой-то. торговый центр. Может, рынок даже. Глазами блогеров туристов. из Латвии. Пиццу вчера попробовали по наводке. С морепродуктов. Ага. Были мы не голодные, съели мы одну пиццу на двоих, вполне нормально. И не ужинали дома. Кушать, да, не хочется как-то здесь. С этими мидиями. Которые я снимал вчера. Под Тоже водой. под водой. Острые какие небоскребы, нифига себе. Сколько там, 20 этажей, что ли? Все под гору. Влезлые такие. Под гору едем. Уже сколько? С дома, считай, под гору. Вот, турики. Дети. Пионерский отряд. Осторожно. Ты говоришь в Риеку, то есть в эту Апатию, ну не туда поедем, когда уезжать будем. Туда, влево. Ну да. Где Загреб было. Интересно, как какая-то промзона такая, перемешку Где жилые дома. Загреб, автобан. Да, и поехали. Вот сколько бензин. Дизель. 9,87. Это где-то, сколько мы считали, евро 38, что ли? Конечно, 35, 32. Недешево вообще. Блогерам из Латвии это все копейки.
вот, пожалуйста, дома старенькие. Вот. Машинки в основном, конечно, Немецкая вот перед нами. да, немцев много. Небольшие. Конечно, не как в Латвии. Крутизна, пупизна. Типа пупизна. Но галаштаны крутые ребята. Здесь попроще. в Тут этом просто плане. горы, им тут на тяжелых не проехать. Ну, там дури-то много. Ну да, дорожки с одной стороны узкие очень. Узко, да. Там, где мы Маленькие. живем, вообще там просто 17% градиент, еще и узко, и все несутся во все стороны. Да. Вот, наверное, старые тоже дома. Готовьтесь к левому повороту через 800 метров. Вот эти опять облезлые деревья. Типа клены вроде, но не знаю. У нас не такие клены. Где кора сложит. Здесь влево мне говорит, на светофоре, по-моему. Довольно большой и задрыпанный город. Это главная дорога такая у них. Вдоль моря. Главная улица. Через 300 метров поверните Вон какой налево. вокзал или что-то такое. Элеваторы наверху. Похоже, как на вокзал. Там вроде была электричка. Была. Может Ну быть, да. не знаю. Хз. Вот, даже вот паровозик. Ага, паровозик. Это, наверное, вокзал. Да. Ну Так, ладно. мне он предлагает здесь налево. Поверните налево. Сворачивать. Потому что ты на центр построил. Да. Не зря мы туда лезем, в тот центр. Ну, я Надо было думаю, по этой у моря. за город. Через 80 метров поверните направо. Сейчас поверните направо. Сейчас он будет этот объезжать. Мы приехали в Риеку. Сегодня очень мало народу здесь. Поставили в какой-то жопе Риеки машину вот там внизу. Вон И крепость. крепость. Но ты Заехали. крепость не можешь и с другой стороны прийти. Ну, будем вокруг, пройдем крепости в Уграй. Машина. Но мы так на обум заехали, в принципе, нам повезло. Сколько ты там накидал? 5 кун, 5 кун? 1,5 часа. 5 кун. Это где-то 80 центов. 70 70. центов. Ну, пошли. Вот, мы. пожалуйста, тоже мусорники разного цвета. Город довольно-таки задрыпанный, Центр туда нам дойдет. потертый. Пошли там перейдем. Тут односторонняя. Вот представление реки. Вот. Но это мы где-то на задворках, хотя в центре мы ехали тоже не лучше. Ну как задворки, старые дома. Ну, где-то не центр вроде. Да. Можем ориентироваться по... Хорошо, жары нету сегодня. Ну да, дождик прошел. Обычные 23 градуса. Солнца нету так наполовину. Подсыхает. Вот, смотрите, Подсыхает, листья да, уже. вот. Вот. Уже осенние. Это сухие листья просто от жары. О, Вот такие здесь липы. Ой, липы. какие же магазин. Клены. Клуб. Вот. Какой-то клуб. Клуб директор. Одни кубки там. Кстати, вон и велосипед висит. Ага. Написано. Если что, нас здесь всегда накормят. Вон как на горе дома. Попробуй залезть туда. С работы идешь такой усталый, а тебе еще надо 20% залезть. Градиент. Ну, тоже стоянка. Вот так вот. Приличная. Не то, что наша. Самолет летает. Взлетает. Что, где-то аэропорт Риека, наверное, есть. Что там?
Ну, комментируй, что ты смеешься. Клуб. Клуб. Иди, в клуб сходи. Тоже какая-то Задрыщенск. Еще кафе не открыли. Вот булочки. Кстати, как эти назывались? Пекара. Пекара у них. Бурек. Это буреки, да. Вон, круглые сутки работают. Ничего себе. Точно, вон бурек нарисован с творогом. Маленький. Вон магазин, смотри, вход. Томми. Продуктовый. Кафешки. Вон мы идем. Про пивко. Да. Здесь люди тоже по мусорникам лазят. Так, сделаем пока перерывчик. Может, Думаю, какой-то. городская. Вот мы где-то в центре, в самом Риеке. Град. Вот универмаг. Градоначальник. Это А. мэрия. М, Мэрия. Посмотрите налево, это Я мэрия. уже показала. Вон написано. М, На самом В пупке. самой клаке. Мы блогеры из Латвии. Видеоблогеры. Пойдем. Пошли посмотрим, что в универмаге тут. Это номер 351. Серия. Серия. Это мы с другой стороны реки. Вот такой Куда-то пляжик. Заехали. Очень прозрачная вода. Сейчас Ну, посмотрим, кто там есть под водой. Трубку Ебади. возьми, трубку возьми. Я хотела комментировать под водой. Что там, рыба есть? Какая-то? Маленькая? Полканага. Вот такие черненькие такие были. И еще полосатый такой где-то побольше. Надо было плыть дальше. Ихендры море. Ихендры. Ну, рыбок не так много, но интересно.